Перед запуском или выступлением стук в висках– это не давление, это страх быть замеченной. Ты хочешь запуск, охват, клиентов, но тело бьет тревогу. А вдруг осудят? А вдруг не справишься? Давай это прорисуем. Изобрази фигуру головы, висков. Можно абстрактно. Набирай нейролинии через фигуру и пространство. Пересечение– это пульсации, ударные волны, напряжение. Скругляй, проговаривай. Я в безопасности. Я могу быть видимой. Введи образ свободы. Шар. В любом месте, где чувствуешь. Скругли пересечения. Цвет. Мятный, синий, светлый. Для ясности. Добавь линию поля. Заверши фигурой фиксации. Мой путь, мой выбор. Ссылка на программу «Финансовый детокс через тело» в шапке профиля. Подписывайся и сохраняй. Каждый день здесь практики, которые перепрошивают твою денежную систему.